И снова дрожь, неб, и ветром накрывает предобморочное состояние. При каждом сокращении расстояния стреляет мысль: упаду, но падать некуда. У ног расплескивается сумрачное небо, и зелень скрыта жесточайшим снегом. Зимой была весна, апрелю север мстит, и каждый день как поле битвы, где я была давно разбита. Но на этом поле боя всегда один я голый воин, безнадежно обнажен. И снова ночь, снова сны, где мучительная нежность тонких пальцев скрутила сердце в страстном танце, в последнем танго бабочки в костре. Меня пугает тишина и невозможность биться дальше. И под ребром волчок уставший, что скалился, кусался, а теперь спит.